Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах. Альхамдулиллах. Вассалату вассалям аля расулиллах. Сегодня хочу напомнить одно назидание нашего любимого пророка, наставление, саллаллаху алейхи вассалям. Этот случай передал нам, эту историю рассказал нам сподвижник, которого звали Абу Айюб аль-Ансари, радийаллаху ан. Однажды один человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал ему: «О посланник Аллаха, дай мне наставление». Очень часто мы знаем, что сподвижники приходили к пророку, алейхиссаляту вассалям, чтобы попросить у него какое-либо назидание. И чтобы посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал им какие-то полезные советы, какие-то вагазы, уроки. И, альхамдулиллях, по воле Всевышнего Аллаха, рядом оказывались другие сподвижники, которые были свидетелем этого. Они все слышали, все видели, а затем уже рассказывали другим. И вот так эти истории дошли до величайших ученых: имам Аль-Бухари, имам Муслим, имам Ахмад, имам Ан-Насаи, Тирмизи. И они эти истории включили в свои сборники хадисов. Поэтому любой хадис, он обязательно, условие обязательное, чтобы он был у кого-то в сборнике хадисов. И поэтому таких историй очень много. Аллах захотел, чтобы вот эти советы услышали не только те арабы, бедуины, которые задавали этот вопрос. Эти насихаты, Аллах захотел, чтобы услышали все мы с вами. Как будто мы, вот как Абу Айюб аль-Ансари, стоял, сидел рядом в это время, когда пришел один араб и задал этот вопрос. И как будто мы с вами рядом сидим, стоим и являемся по воле Аллаха свидетелями этой истории. И этот араб сказал: «Дай мне наставление, но сделай так, чтобы оно было коротким». То есть очень часто мы видим, что спрашивающие, они иногда спрашивали, иногда ставили даже условия, то есть «дай мне насихат». И он даже сказал, замечание сделал даже пророку заранее, да, чтобы оно не было длинным. Может быть, для него было тяжело понимать какие-то длинные назидания. Может быть, у него не было много времени. И вообще мы знаем из других историй, что спрашивающие, они иногда были без комплексов, и без тормозов были иногда. Помните историю, когда пророк спокойно шел себе по дороге на своем верблюде, и прямо на дорогу выходит бедуин, может быть, даже который немножко забыл про нормы, про этикет, про уважение. Он встает на дорогу, останавливает пророка и берет уздечку его верблюда. Верблюд не может никуда уйти. И, соответственно, пророк, он в заложниках, он не может никуда уйти. И тогда и говорит: ответь мне на эти вопросы. Как мне попасть в рай и избавиться от ада? И пророк, саллям, когда вкратце объяснил ему, очень коротко, он стоит посреди дороги, верблюд не может оторваться, тот схватил за уздечку и говорит: говори мне. Это как врача в коридоре поймать, не записываться на прием не надо. Вот в коридоре его поймал, ну-ка иди сюда. Вот у меня болезнь, расскажи мне. Тут люди стоят,
у врача свои планы, а это пророк, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он идет по своим важным делам куда-то на своем верблюде, и этот выходит на дорогу, даже не голосует. Даже не говорит: о, посланник Аллаха, это я, можно, у меня вопрос. Он вот так встает, схватывает его за уздечку, за его верблюда и говорит: как мне попасть в рай, избавиться от ада? И пророк сказал ему: сделай то, сделай это и отпусти моего верблюда. Отпусти верблюда, говорит. То есть как будто он тоже в списке тех дел, которые ведут его в рай. То есть ему надо дальше идти. Отпусти верблюда, говорит. Вот. Поэтому, альхамдулилля, историй было очень много. Они были разные. Но мы видим, что посланник Аллаха всегда относился к ним, к этим людям с пониманием. Даже был случай, когда он раздал закат. Он раздал закат, и у него ничего не осталось. Он раздавал одежду. И тогда пришли дети, которые пришли за одеждой, то есть родители послали их к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И когда посланник сказал: сейчас я пойду посмотрю, в доме ничего не было из одежды. И он вышел и сказал: я все раздал, у меня ничего нет. И эти дети сказали: так сними то, что у тебя на теле. Посланник Аллаха пошел домой, снял и сказал кому-то: иди отнесите ему. И тогда Аллах ниспослал аят с упреком. С упреком: не надо последнее снимать и кому-то отдавать, потому что все равно тебя будут за это бранить. И вот здесь то же самое, как бы. Аудис, он сказал, только давай коротко. То есть дай мне насихат, короткий. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал ему 3 коротких насихата. На арабском языке они очень короткие. Очень короткие. То, что мы будем переводить с арабского языка, это уже как адаптер, да? Приходится и менять предложение, и добавлять слова. И он сказал: «Ида кумта фи салатик», когда ты встанешь на свою молитву, когда ты встанешь на намаз, соверши его, как будто он твой последний. То есть соверши молитву прощающегося. Вот ему сказали: тебе остался день. Или ему надо сейчас совершить зухр намаз или аср намаз. И врачи говорят: все, ты умираешь, все, у тебя это последний намаз. Или палач, который лишит его жизни. Или во время войны враг, который взял его в плен, сказал: давай соверши свой магриб намаз, потом мы тебя убьем. И вот пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: когда встанешь на намаз, представь себе, что он твой последний. И как только человек поймет, что это самый последний намаз, самое последнее обращение его к Аллаху, качество его намаза, его чувства во время этого намаза, они будут абсолютно другими. Он не будет думать во время этого намаза про то, что ему сейчас надо куда-то ехать за детьми в школу. Он не будет думать, что после этого намаза у него там какое-то совещание, как он будет это совещание проводить, какие-то другие мирские заботы его не будут печали. То есть это его последний намаз. Поэтому он постарается провести через свой разум, свое сердце, через каждый кусочек его сердца, каждую часть намаза. Его киям перед Всевышним Аллахом. Его слова, сура Фатиха, другая сура. Он обязательно подумает после суры Фатиха: а сейчас какую суру ему сейчас почитать? Это последние суры, последние ракагаты. Вот он первый ракагат, вот он первый рукух, вот он первый суджуд. Помните историю? Это не хадис. Это рассказывают сподвижники. Во время сподвижников или табигинов был случай, когда грабитель, известный своей силой, беспощадностью, грабитель, они были известными среди людей. Он поймал одного путника и забрал у него имущество и сказал: все, я убиваю тебя. Тот сказал: забери имущество, оставь меня. И
Он сказал: имущество и так мое, твое, но я хочу и жизнь тебе забрать. И тогда он сказал: дай мне возможность 2 раката намаза почитать. И он так читал этот намаз, он так совершал этот суджуд последний, и он так во время суджуда понимал, что Аллах близок в это время и принимает дуа. Он так просил у Аллаха, что Аллах отправил с небес ангела. Ангел с небес попросил разрешения у Аллаха спуститься на землю и защитить его. Эта история была. Поэтому, когда человек понимает, что это последняя встреча с его женой, с мужем, с детьми, последняя встреча с мамой, с отцом, с близким человеком, с другом, да, он будет ценить эту встречу. И это последняя встреча с Аллахом. Поэтому пророк сказал: сделайте так, чтобы это был намаз прощающегося. Все, последний намаз. И тогда, вот, если мы сможем с вами как-то работая над собой, готовясь к намазу перед каждым намазом, да, когда мы встаем и будем думать, что это же последний мой намаз. Вот сейчас я совершу зухр намаз или аср намаз, и я не доживу до магриба. Я совершу магриб, я не доживу до иша. Вот когда ты так совершаешь свой намаз, это твой последний. Качество будет абсолютно другим. Абсолютно другим. Поэтому пророк дал ему такой насихат. Когда встанешь на намаз, сделай его так, как будто он твой последний. И опираясь на этот хадис, много ученых было, сподвижники, когда они вставали имамами. Вот мы же говорим имамы: истау, вагтадилю, да? То есть выравнивайте ряды, выравнивайте, уплотняйте ряды. Мы так говорим. А некоторые добавляли эти слова: совершайте свой намаз, как будто он у вас последний. То есть они делали напоминание. Соңғы намазығыз кебек оқығыз. Это первый насихат. Второй насихат: никогда не говори тех слов, за которые будешь завтра оправдываться. То есть сегодня не говори те слова, за которые завтра будешь оправдываться. Бүгін сөйлеген сөзің ертеңгісі күніңде акланырлык болмасын. Поэтому каждый раз, когда мусульманин произносит какие-то слова, он должен проводить эти слова через жесткую систему фильтрации. Ученые говорят, 3 положения есть у каждого слова. Первое: если в том слове, которое ты сейчас скажешь, нет пользы или же вред для твоей мирской жизни, для вечной, оставь это слово. Оставь. Если в этом есть польза для мирской жизни, для вечной жизни, скажи эти слова. А если ты сомневаешься, лучше оставь. То есть ты не знаешь, есть ли польза в этом или нет, тоже оставь. Поэтому фальякуль хайран аули ясмут. Кто уверовал в Аллаха и в судный день, пусть говорит благое, а у тебя еще есть возможность. Какая? Молчать. Можно не говорить. Недавно один брат звонил. Вот я, говорит, ко мне обратились, он как бы у него свое социальное положение, да, и к нему обратились его близкие люди и сказали: сделай вот это. И он им обещал: все, я вам сделаю это. А потом что-то призадумался и мне звонит: Хазрат, вот я сейчас сомневаюсь, есть ли в этом благо или нет. А им я обещал. Я говорю: а ты мог не обещать им? И он такой подумал: наверное, так вот не надо было обещать. То есть в следующий раз ты всегда должен знать, у тебя есть 2 варианта. Ты можешь сказать благое, если нет, нечего сказать. Ты можешь просто промолчать. Поэтому у нас есть выбор. Не всегда можно говорить, можно и не говорить. Можно и не говорить. Поэтому, как сказал один из праведных предшественников, за те слова, которые я промолчал, не сказал. Я не помню, чтобы я за них каялся. Но за те слова, которые я сказал, мне приходилось очень много каяться. Әйткән сүзләрем өчен, әйтмәгән сүзләрем өчен үкенгәнем булмады, әйткәннәре өчен шактый үкенергә туры килде. Вот так он сказал. Поэтому
нельзя говорить те слова сегодня, за которые ты завтра, послезавтра, кто-то всю жизнь оправдывается. А еще завтра, еще в значении будущего, то есть судный день. Судный день. Потому что многие люди, они повлекут на себя наказание Всевышнего Аллаха, гнев, адское пламя из-за своих языков. Поэтому каждый раз, когда ты что-то хочешь сказать, всегда подумай об этом. Не придется ли тебе оправдываться за эти слова завтра? И последнее про это правило. Ученые сказали, это очень важное правило. Слово, которое у тебя во рту, ты его хозяин. Но слово, которое покинуло твой рот, он твой хозяин. То есть слово, которое ты еще не выронил, ты еще держишь, ты хозяин, решай судьбу этого слова сам. Ты можешь его сказать, можешь не сказать. Да? Но как только слово вылетает наружу, ты все борозды правления отдаешь ему. Все, он уже твой хозяин. Он может тебя и возвысить, а может и опозорить. Поэтому ученые говорят, перед тем, как передать правление слову, подумай несколько раз. Иногда просто лучше его оставить там. Пускай сидит под твоим чутким руководством, чем передать ему правление, и чтобы он тебя уничтожил. Оно тебя уничтожило. Поэтому это второе. Не говори таких слов, за которые будешь завтра оправдываться. И третье. Ну, перевод «не надейся», «не надейся». Но самый такой, если взять дословный перевод, как пророк ﷺ сказал, он больше сказал «не надейся», а разорви надежду. Разорви надежду на то, что в руках у людей. Не надейся на то, что в руках людей. То есть мы, мусульмане, уверовали в Аллаха, уверовали в то, что Он ар-Раззак, Он дает пропитание. И мы уверовали в нашу судьбу и судьбу наших братьев. Поэтому, когда мы видим, что кому-то Аллах дал больше, то, что нам кажется, да, не надо на это смотреть. Потому что ученые говорят, когда ты видишь то, что у тебя, это толкает тебя, побуждает тебя к чему? К шукру. Ты начинаешь благодарить Аллаха. А когда у тебя глаза всегда видят не то, что у тебя есть, а то, что у людей, ну, всегда найдется человек, у кого ботинки будут дороже, чем твои. А всегда это будет. Всегда найдется брат, у которого машина будет лучше, чем твоя. Вот кто-то, если такой талантливый брат, бизнесмен, выйдет сейчас на парковку, найдет самую дорогую машину, завтра закажут дороже, чем это. Через неделю другой брат тебя обгонит. Поэтому ученые сказали, это тоже очень хорошее правило. Кстати, оно мне очень часто помогает. Когда ты увидишь брата, запомните, который обогнал тебя в дунья, обгони его в ахира. Обгони. Не надо гнаться за всеми. Не купишь ты все машины. Не купишь, не построишь ты сам все дома. Найдутся те, которые другие дома построят лучше, чем ты. Поэтому каждый раз, когда ты видишь, что кто-то обогнал тебя в дунья, сделай все, чтобы ты обогнал его в делах, которые касаются вечной жизни. Может быть, он духа намаз не читал. Так возьми и почитай. Может быть, он сегодня на тахаджуд не встал, а ты встал, и ты его обогнал. Поэтому гоняться надо, соревноваться именно в делах вечных. Поэтому не надейся на то, что в руках у людей. Смотри, тебе надо видеть то, что Аллах тебе дал, машаллах. И не надо все время смотреть, Аллах ему вот это дал. Зависть. Шайтан начинает наущать тебя, что вот Аллах ему больше дал, чем тебе. Поэтому пророк ﷺ сказал, разорви надежды на то, что в руках у людей. 3 насихата. Когда встанешь на молитву, соверши молитву прощающегося. Это твоя последняя молитва. Не говори тех слов, за которые тебе придется завтра оправдываться. И не надейся на то, что в руках у людей. Этот хадис достоверный.
Субханак Аллахума бихамдик, шаду алла илляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.